вже новий гість Володимир Філіпов, продюсер фільмів Окупація. Той, що пройшов крізь вогонь, і е, Іван Сила. Дякую, що ви до нас прийшли. Я особисто хочу вам подякувати за фільм, тому що я ходив на ваш фільм. Той, що пройшов крізь вогонь, і був на прем'єрі. Здається, в Києві мені дуже сподобалось. Були моменти, які ну просто не звикли, що українське кіно так робиться. Дякую вам за цей фільм. І давайте вже починати нашу розмову щодо е, подій, які відбуваються зараз в Україні. Доброго ночі. Вечер. Які у вас творчі плани з приводу? Чи впливає ця вся ситуація на вас, як на людину, яка творить? Ну, звісно, так. Да. Ми, к сожалению, зараз були винуждені остановить производство фільму окупація. который, в общем-то, на сегодняшний день пострадал от тех событий, которые у нас сейчас развиваются в стране. Кстати, сожалению... расскажите о чем этот фильм, потому что не все знают о чем. Этот фильм. А, ну, фильм ⁇ Оккупация ⁇ производится по событиям 20-го года, 20 -го века. Это Холодноярская республика, это оккупация большевиков на... Украине события в общем-то жестокие, очень кровавые, очень в общем-то. Ну вот, собственно говоря, можно посмотреть трейлер сейчас. Вот хорошо, что вы его показываете. К сожалению, мы очень долго искали режиссера для этой картины. И... В Украине, на жаль, не нашлось человека, который способен был решить эту тему. Но все, что не делается, все к лучшему. Мы пригласили молдавского режиссера Валерия Исаевича Жереги. Вот он, собственно говоря, работает над картиной. В картине все украинские актеры. Вот Даша Астафьева, молодой актер вот Владимир, то есть наше открытие. Вот. Глади из Канады приехал специально поработать в фильме. Вот. Фильм очень трогательный, очень чувственный. А При... где снималось, скажем, это снималось, скажите? Это Лисковский замок. В общем-то, все снималось в Черкасской области, то есть на территории Холодноярской республики. А вот этот постпродакшн да такой вот он не совсем э, цветной, но и не черно-белый. Ну это специальный... реш... это режиссерское решение. Мы uh -huh. как бы максимально приближаемся к вот этой эстетике черно-белого кино. Сепия такая, да? такая, да? такая да, это... сепия. Uh -huh. Ну да, это даже не сепия, это такой, я бы сказал бы такой монохром uh -huh. с таким холодным зеленым оттенком. В общем-то, ну, режиссер долго подбирал это колористическое решение, чтобы передать вот, ну, как бы, док к документалистику, mm -hmm. потому что в фильме будут использованы и документальные кадры, и он mm -hmm. пытался войти вот в эту эстетику документального кино. Но, мне кажется, у него получается. Мы сейчас будем представлять официальный трейлер на Аканском кинофестивале. Вот э, фильм снимается в копродукции с Молдавией и с Румынией. А когда вы начали его снимать? Мы его, э, именно съемки начались в ноябре тринадцатого года. То есть мы в принципе вот пошли. Вы сняли за пять месяцев фильм? Ну, у нас еще две сессии осталось, которые нужно будет снимать осенью еще, потому что по погоде мы немножко не сходимся. Ну и фактически, да, мы вот за пять месяцев сняли... Фильм. А, а скажите, ну вот за эти пять месяцев очень сильно поменялась ситуация в стране. Более того, я думаю, что многие события, которые происходят в фильме, если это 19-20-е годы, и то, что происходит сейчас в Украине. Они в Крыму, перекликаются абсолютно. Да, вот это повлияло на сценарий? Конечно, повлияло. А вот расскажите, как это вообще происходит? То есть вы по-живому резали сценарий или как? Ну, понимаете, тут мы были поражены тем, что сценарий, оказался настолько актуален тем событиям, которые у нас сейчас происходят, что мы, честно говоря, так несколько ужаснулись этому. Ну, то есть, вроде бы, как мы начинали снимать, ну, исторический фильм об истории давно минувших дней, вроде бы, как, ну, понятное дело, что надо говорить о своей истории, о своих событиях, которые, к сожалению, многие не знают, потому что о Холодноярской республике и о событиях, как, как ее уничтожали, как, собственно говоря, большевики уничтожали вот эту народно-властную республику, никто толком не знает. А уничтожали, мне кажется, очень просто. Когда большевистские эшелоны шли на войну в Крым, то их просто-напросто в Черкасской области останавливали и выгружали на 2-3 недели. И они просто рейдами проходились по всей Черкасской области. Их опять загружали и везли дальше воевать. То есть это были чисто карательные экспедиции. Причем, ну, как бы, далеко не... Только русские в этом принимали участие. Там были э, литовские стрелки, там были китайские отряды. То есть это, в общем-то, об этом не принято говорить, но вот эта война в центральной Украине, которая принято назвать гражданской войной, никакой гражданской войны. Вот в центральной Украине в 20-е годы не было. Это была абсолютно оккупационная война, война, связанная с разделением, как и сейчас у нас э, атаманов. Все время их раздирали, кто пойдет с этими, кто пойдет с этими. То есть на самом деле происходит все то, что сейчас происходит в Украине. Что выдирал, выдирался регион подкупом, уговорами, предательствами, разговорами о землю крестьянам, там, фабрики рабочим, понятными лозунгами. То есть подкуп был всем. И потихоньку эта ситуация расшатывалась. То есть, в принципе, э, мы начинали снимать исторический фильм, а сейчас мы снимаем актуальный фильм о сегодняшнем дне. Мы так между собой шутим, что пора снимать «Оккупацию-2». — А вот, кстати, вот мне вот, чисто по-человечески интересно, я не режиссер, я не знаю, как делается кино, но вот какой момент, вы помните, четкий момент, когда вы вот поняли, что надо что-то вносить изменения в редакцию, потому что это сильно похоже на жизнь. Как это вообще происходило? Вы пришли к режиссеру, к сценаристу, и говорите: "Смотрите, вот тут такая история, вот захватывает". Тем более, если режиссер не украинец, ему мало, может быть, возможно, понятно вот именно как бы как раз, Почему мы выбрали Молдаванина? Почему мы выбрали э, на Украине в ноябре месяце? Еще толком никто не понимал, да, о в, чем да, снимать кино. То и есть в январе все, никто еще не понимал. Все это. все еще были в таком в детском романтизме, в каком-то там. О, мы боремся с какой-то там, э, абстрактно злочинной владой. То есть мы с чем-то боремся очень абстрактным. А ну, я как продюсер начал думать, почему, кого нам выбрать, чтобы он на себе, на своем сердце, на истории вот сегодняшнего своего народа, пережил бы это. И мы поняли, что для нас самый близкий ⁇ это молдаване которые пережили это здесь и сейчас. Вот у них там отодрали Приднестровье, да. у них гагаузы хотят отделиться, там еще какая-то маленькая народность хочет отделиться. Mm -hmm. То есть у них на эту Молдавию сейчас получается 4 территориальных протеста идет внутри страны. Плюс их присоединили к Европе, плюс никто не понимает, что с этим делать. Ну то есть в общем-то страна находится в кипящей... Румыния там рядом, да. Ну да, все заодно еще хотят присоединиться к Румынии, Румыния хочет их присоединить, но, говорит, можно без молдаван. Вот прямо все как у нас прямо. Да, скажите, ну вот действительно все как у нас. А насколько допустимо режиссеру создавать из той или иной стороны, да, вот у нас сейчас есть две стороны, которые мы наблюдаем в Украине, это сепаратисты, хотя они сепаратистами себя не называют, есть проукраинские силы, проправительственные, хотя многие из них тоже не считают себя сторонниками правительства. Насколько допустимо внутри фильма делать из них либо героев, либо предателей одну или другую сторону и Можете ли вы повлиять на процесс такой, знаете, как бы канонизации определенной стороны? это вообще допустимо? И вы занимаете позицию создания фильма только лишь, который бы был как документальный, да, либо э, с какой-то характеристикой художественной, но в плане сценарного пл хода и так далее? Либо вы все-таки идеологические аспекты тоже какие-то подключаете? Вы знаете, э, тут, наверное, надо углубиться немножко в историю нашей компании и все-таки вспомнить первый фильм наш, э, то, что прошел «Крис в огонь» Михаила Герасимовича Ильенко. И мы с ним... Ну, как бы долго рассуждали вообще, о чем может быть украинский фильм, то есть вообще uh -huh. смысл его производить. То есть понятное дело, что ни бюджетом, ни постпродакшеном, ничем остальным мы не можем выклиниться ну, в этот мейстрим мирового, ну или правильно сказать, американского кинематографа. Uh -huh. Как? Uh -huh. То есть что же мы должны делать, чтобы вдруг получить свою зрительскую аудиторию? Чтобы вот человек, сидящий напротив меня, говорит, uh -huh. да, я был на премьере, я помню это кино. Откуда это? То есть где этот механизм в фильме? И Михаил Герасимович сказал очень верную, на мой взгляд, фразу, что принцип украинского кинематографа должен заключаться в том, что он должен работать по схеме «мы для нас про себе». То есть вот mm -hmm. это такая очень четкая, простая и ясная формула, mm -hmm. что, собственно говоря, никто о нас для Лучше нас, нас они... снимать не будет. То есть нет такого э, другого посыла в мире, ни канадского, ни русского, ну, никакого, который бы снял бы что-то об украинском герое. А чего нам больше всего не хватает? Нам не хватает образа киногероя. Я убежден, что вот сейчас мы имеем проблемы, вот те, которые мы переживаем, потому что, извините, пожалуйста, 24 года... Никто не занимался таким гнусным словом, как пропаганда. Хорошо, давайте говорить не пропаганда, mm -hmm. а просто э, создавание... Самоидентификация, по сути. Совершенно верно. То есть создавание образа. То есть на кого нам равняться? И вот когда появился вот этот Дудока, э, герой... Mm -hmm то в принципе люди говорили, да мы не понимали вообще. Я до сих пор помню интервью какой-то женщины из Житомирской области, которая говорит, вот стоит, плачет и говорит, вот я, когда была за границей, я никому не говорила, что я украинка, я прятала это, я не говорила об этом, мне это было стыдно говорить. А вот он говорит с индейцами на украинском языке. И вот это ее поразило больше всего в фильме, угу. что, понимаете, вот появился какой-то код, код самонификации и это, мне кажется, крайне важно. И я считаю, что вторым нашим большим успехом по созданию вот этого национального героя это был фильм Иван Сыла. То есть, собственно говоря, когда мы взяли образ Ивана Фирцика, и Дмитрий Халаджи реализовал его на экране. Причем, что мне было удивительно, когда мы встречались с потомками Фирцика, он у нас был помощником художника на картине, там создавал экстерьеры, интерьеры на Закарпатье, в Варшавском районе. И он так спрашивает, говорит, «А, а, Виктор Николаевич, вот этого Андриенко, говорит, а вы откуда? Он говорит, ну, из Запорожья. Он говорит, а продюсер у вас откуда? Ну, из Севастополя, я севастополец. Вот. Говорит, а Дмитрий? Он говорит, ну, из Мариуполя, грек. Он говорит, а навещу вам кино про закарпатского хлопца? Навещу вы эти... Ты не понимаешь, мы вообще-то ну, работаем для страны, мы на образ вот этого героя работаем. И когда дети, я сам неоднократно видел, как дети встречают Дмитрия, как они говорят. А кто сильнее, Иван Сыла или Дмитрий Халаджи? Я считаю, что этот вопрос дорогого стоит. Если дети идентифицируют, что Иван Сыла и Дмитрий Халаджи – это два разных человека, угу. и что вот созданный образ начинается сравниваться с силой самого актера, который вот так закручивает четыре гвоздя вот своими лопищами, то я считаю, что это, в общем-то, удача. Но, к сожалению, кинопрокатчики… Так не посчитали, и фильм фактически провалился в прокате. А кандидаты в президенты вам не предлагали Они них снять фильмы, например, там, фэнтези, комедию, там, трагедию? А, Может быть, кто-то в зависимости от предпочтений. Так, что почему-то в украинской ментальности все, кто кандидаты в президенты или какие-то люди с более-менее финансами, они как-то вообще к кино относятся очень, как будто его просто нет. Хотя, честно скажу, вот за последние четыре года, когда началась реформа в государственной кинематографии, которую вела вот Екатерина Копылова, которую mm -hmm. вот буквально недавно предложили иллюстрировать и все такое, ну, на мой взгляд, абсолютно безперспективная затея, потому что в принципе за эти четыре года было создано порядка 50 фильмов. Можно рассуждать все, что угодно, кто под чьими знаменами работал. Давайте говорить откровенно, а кто работал под другими знаменами. Mm -hmm. Но давайте смотреть на результаты. Санина, водырь, Браты, наш, то, что прошел Крис в огонь, Иван Сыла, другие фильмы, Украина, Гудбай, Зеленая кофта. Вот сейчас в Канах в официальную программу вошел с Лобошпицкого племя. Вот только что буквально пару часов назад новость официально опубликованная. Это правда, да? Уже, уже вошел. Да, уже вошел, да. Ну не в главный конкурс, ЛПЛ. но все равно ЛПЛ. в официальную селекцию вошел. То есть, вот буквально два часа назад сообщили. И это все сделано при ней извините, ни в один другой исторический промежуток времени за 24 года нельзя сравнить с этой деятельностью. Но почему-то человека подвергают, заставляют написать заявление. Ну, вы знаете, потому что она как бы... Я, ну, то есть то, что говорили о том, что это, эту область курировал сын президента младший Виктор Янукович, младший, и она как бы была близка к нему. Ну, действительно, тут как бы есть спорный момент. Я с вами согласен. Скажите, есть, пожалуйста, сказать, вот если бы вы были бы главой госкино, и вам нужно было бы снять порядка 30 патриотических фильмов, которые, в принципе, каждый шел вот так по лезвию по отношению к той действующей власти, кем бы вы прикрывались бы по отношению. Ну, тут вопрос в чем? То есть, смотрите. Ну, это прямой Результат вопрос. Результат бесспорный. Вопрос мотивов. То есть я не знаю мотивов Виктора Януковича, почему он это делал. Почему а он сказать... это делал? Да. Он об этом не знал. То есть она его обманывала. Как? Зачем, говорите, обманывала? Пользовалась. Немножко говорила о том о все. Хорошо, давайте. Вы сказали одну вещь, которую меня затронула. Вы сами из Севастополя. Да. А вы когда последний раз там были? Последний раз у меня выставка 6 января там открывалась, я вообще еще художник, и в художественном музее Севастополя я открывал 6 января выставку. А вот сейчас у вас нет, с тем, что вы вот, вот такие направленности фильмы делаете, у вас проблемы с крымской властью нет? Какой крымской властью? Я не признаю крымскую власть, я считаю Севастополь Украиной. А, с, какой, вы... как, с какой крымской властью я, у меня должны быть противоречия? Пока, извините, мне украинская власть не сказала, что там я не могу какие-то бумажки подписывать, это извините, украинская власть меня ставит в дурацкое положение. А а крымскую... какие бумажки мне ну, там какой-то паспорт я еле за грант получил, потому mm. что мне не хотели давать в Киеве. Говорили, что это самое... Езжай в свой Севастополь. Ну, то есть, извините, пожалуйста, это здесь происходит в головах. А вы хотите, чтобы в Севастополе на это никак не реагировали? Конечно. А у вас там осталась семья, дети, дом? Я не знаю, нет, квартира. у меня там квартира осталась. И, а и, что? Семья и дети, слава богу, под Киевом. А вы туда собираетесь возвращаться или там ну, забрать себе квартиру, или продать ее? Почему я должен продавать квартиру, в которой я родился? Я не собираюсь этого делать. То есть я правильно понимаю, что вы не признаете нынешнюю власть, а въехать туда можете физически? Откуда я знаю? Я не пробовал. А вы не пробовали просто? Я в настоящий момент не пробовал. И э, последний вопрос, я задаю всем, кто к нам приходит, не политики, вы же на Майдане были? Был. У вас есть э, там вы же наверняка снимали что-то. Вот, вот Вы знаете, скажу честно, буквально несколько дней поснимал, а потом понял, что там столько снимающих, что в принципе надо или иметь твердый концепт, что там снимать, или не снимать, потому что в принципе, знаете, снимать без сценария – это глупо. А потом в какой-то момент мне стало настолько горько те события, которые там происходят. Знаете, как-то, наверное, не очень популярное мнение, я скажу, вот в четвертом году нас как-то все-таки более мягко развели. Мы как-то менее пострадали в четвертом году. А вот все-таки сейчас мне очень, очень горестно за тех реальных людей, которые там вот пострадали, погибли, которые, ну вот знаете, своим здоровьем, жизнями своими вот положили на вот эту мельницу того, что у нас сейчас происходит. А вы считаете, что тоже свершившийся факт? Я думаю, что это свершившийся факт был еще до того, как он свершился.